Добрый день, уважаемые друзья, с вами Юлия Dreambee. Сегодня хотела поделиться с вами еще одной новинкой, которую выпускает компания «Новая жизнь». Это сироп от кашля. Вы знаете, этот сироп недавно вышел, но уже перед собой наделал столько шума, что стал при этом топ-лидером продаж. И мне, как мама двоих детей, этот сироп просто находка. У нашего старшего сына он часто страдает на такое заболевание, как ларингит, возможно, это вам тоже знакомо, да? Это воспаляются голосовые связки, да? Затруднения в глотании, ребенок отказывается пить, есть, это повышается температура тела, это лающий кашель. И буквально 3 года назад мы бежали в аптеку, покупали сиропы от кашля. Да, нам его хватало буквально на 2 дня, потом мы бежим опять в аптеку покупаем, но результата не получаем. Сейчас ситуация крайне поменялась, когда наша семья перешла на полностью пользование от продукции от компании «Новая жизнь». Что мы делаем? Да? Мы принимаем этот сироп, который идет на растительной основе, в составе которой идет исландский мох, может, вы смотрели мое видео, да, я рассказывала про него, подорожник, алтейка, плющ, мать-мачеха, все экстракты наши, да. И плюс еще я открою небольшой секрет. После того, как мы выпьем сироп, я беру кардицепс наш, он такой выпускается в капсулах, мы берем эту капсулу, и мы ее не пьем, не запиваем водичкой, а просто открываем и засыпаем горло. Что при этом происходит? Происходит то, что ребенок сразу начинает легче ему становится глотать, да, и это антибактериальный идет, это как природный антибиотик, да, антибиотик, который помогает снять воспалительный процесс всего горла. И при этом я ребенку не даю в течение 15-20 минут питье, чтобы весь процесс, который мы сделали, не нарушился. Да? Если вам понравилось мое видео, поставьте лайк и поделитесь этим видео со своими друзьями. Пока!